По ходу проведения антитеррористической операции мы видим на протяжении последних нескольких суток довольно-таки успешные действия сила АТО. Видим операции, которые проводятся в тесном взаимодействии между различными силовиками. Хотя, опять-таки, вопрос взаимодействия остается открытым. Мы надеемся, что все же в ближайшее время будут внесены какие-то коррективы, которые будут более, выводить на более эффективный уровень взаимодействия. Мы видим, что активные действия, которые проводятся и которые демонстрируют успешность, они проводятся по, по сути отдельными силовыми структурами. То есть работает Национальная гвардия, она достигает успехов и так далее. Это замечательно. Но когда возникает проблем, вопрос о взаимодействии, то есть проведение единых операций на больших территориях, то тут начинается проблема. В плане взаимодействия, по крайней мере, силами то, что уже большой плюс обеспечено взаимодействие авиации с наземными подразделениями, и в современных операциях это имеет огромное значение. И, в общем, большую долю как раз этого успехов, которые мы наблюдаем, это можно списать на счет вот обеспечения такого взаимодействия. Что касается других проблем, которые, в общем-то, тесно связаны с антитеррористической операцией, но находится, так сказать, за сферой компетенции командования АТО, мы бы выделили в настоящее время очень большая проблема с охраной границы, охраной обороны. Мы видим исключающее заявление. Руководство Госпогранслужбы сообщает о том, что переходит с формата охраны границы на формат обороны. Это абсолютно правильно, абсолютно актуально. Но тут возникает целый ряд вопросов. Мы видели буквально два дня назад, как луганский погранотряд велся постоянный обстрел. И в конце концов пограничники были вынуждены оставить место своей дислокации. Сразу понеслись обвинения в сторону штаба АТО. И я абсолютно согласен с тем, что силы АТО должны были отреагировать в этой ситуации. Однако возникают вопросы и по поводу самой госпогранслужбы. Как раз перед этим глава ГПС сообщил о том, что ну, созданы семь мотоманевренных групп, которые как раз должны реагировать на различные вызовы, на различные такие экстремальные ситуации. И почему-то ни одной из этих групп мы за двое суток в Луганске так и не увидели. Поэтому возникает вопрос, насколько они вообще реальны. Во-первых. Во-вторых, сейчас появилась информация в СМИ, уже не первый час активно раскручивается по поводу того, что в Луганске открыто фактически 100 километров границы. Мы изучаем сейчас ситуацию, на самом, ну, может быть, не о 100 километрах, но действительно есть участки, которые в настоящее время не обеспечены надлежащим уровнем охраны. И объяснений пока этому факту мы не находим. Госпогранслужба сообщает о том, что за последнее время было создано 400 блокпостов вдоль восточной границ, 200 огневых точек и так далее. Но в реальности мы видим участки, которые фактически пограничники не контролируют. Более того, производится отвод подразделений пограничных, как это было вчера в той же Луганской области официальная формулировка была о том, что эти подразделения перекидываются на усиление как раз границы, ближе к государственной границе. Мы их опять-таки не наблюдаем на этом участке, чтобы произошло какое-то усиление. Разумного объяснения, по крайней мере, я не вижу этим событием. Доброе, дякую. Я от себя несколько вопросов задам. Якщо можна то. Зараз. Головне питання зараз це оборона кордону. Чи правильно я розумію? Ну умовно я розумію, що секрети не видають, але війська рухаються в сторону кордону, аби зафіксувати лінію кордону і не дати їм перетинати більше цей кордон. Чи як ну які ну, цілі взагалі можуть фраза. ставитися зараз найближчим часом? Фразы, ну, решение президента о прикрытии уже военными средствами границы, они не касаются того, что вооруженные силы выдвинутся и будут выполнять функции пограничников. Речь идет немного о другом, а именно о том, что как уже неоднократно госпогранслужба заявляла и, в общем-то, это соответствует действительности, то что пограничники на данный момент они предназначены для охраны границы по европейскому принципу. Военных возможностей у них нет. Эти возможности сейчас только вот пытаются наращивать. В этих условиях возникает проблема, когда пограничники, даже там, где они формально обеспечивают охрану границы, но они не могут противодействовать прорыву границы, когда идет речь там, о сотнях боевиков. В этих условиях, ну, мы тоже опять-таки об этом говорили еще не первую несколько недель назад, о том, что необходимо... Из той полосы обороны, которая сейчас создана вдоль восточной границы, но она не на самой границе стоит, она там идет за десятки километров от границы, дислоцируется в нашей части, переброшенные из других регионов Украины. Из их состава просто-напросто выделять отдельное подразделения от батальона до роты, а то и до взвода, для того, чтобы они просто дислоцировались рядом с погранотделами. отделами погранслужби і усилювали їх. То есть речь любят об этом прикрытии. То тобто, есть все равно контролюють границю і определяють міста прориву і угрози, определяют пограничники Военные только в качесті усилення з вашої позиції, експозиції стратега так уже має бути завжди? І як має виглядати кордон з Росією найближчих кілька років, як ви думаєте? Я думаю, что все-таки госпогранслужба сейчас идет по правильному пути, ну, если это будет не на бумаге и не на словах, а на деле, а формированием это маневренных групп, которые будут оснащены бронетехникой. Тем более сейчас мы видим, что есть возможность не только там брать запасов армейских, какие-то БТР и БМП для формирования таких групп, но и, в общем-то, закупать новую бронетехнику, давать заказы для родной оборонки. Те же Дозор Б, допустим, они более подходят к современным условиям, обладая там противоминой, нищевой защиты и так далее. И в этих условиях, в общем-то, это по правильному пути идет развитие абсолютно. То есть должны быть вдоль границы с Россией, должны быть определены зоны ответственности вот этих маневренных групп. И когда ограниченные наряды фиксируют уже какое-то вторжение на территории Украины с военными средствами, то есть вооруженные боевики, эти группы необходимы, чтобы они реагировали. Также необходимо, конечно, усиливать госпогранслужбу авиации боевой, потому что на данный момент она имеет только фактически разведывательную. И э, тогда мы приходим к, к, к комбинированной форме охраны границы, то есть э, западные границы, там, где мы не видим военной угрозы, должны, это на перспективу, я имею в виду, как минимум на несколько лет вперед, должны ну, охраняться в нынешнем режиме, то есть я не думаю, что Польша на нас начнет нападать грубо говоря. Там вполне достаточно того формата, который есть. То есть пограничники без бронетехники, без боевой авиации. А вот именно граница с Россией, поскольку будут прогнозированы оставаться напряженные отношения с этой страной, то необходимо, конечно, уже ставить вопрос именно о способности оборонять границу. Ну и остальное от меня. Сейчас идет, в частности, поведомление прикордонной службы про то, что у них немає достатньо засобів, и тому е, ті зусилля, які спрямовуються на захист кордону, спрямовуються на затримання І можливе знешкодження тих людей, які перетинають незаконно державний кордон, чи є і чи можуть бути створені умови для того, аби люди, які очевидно перетинають кордон з зрозумілою метою, озброєні, чи можуть вони знищуватися на підходах уже до позицій на українській території, розумію, а не бавитися з ними в затримання і так далі. Ну, я думаю, как раз если объявили, сейчас будет объявлено военное положение, ну, хотя оно под большим вопросом, но тем не менее исключать этого нельзя варианта. Если будет Донбасс, Луганская и Донецкая области на военном положении, соответственно, и пограничные территории тоже будут на военном положении, в этих условиях, конечно, такой вариант вполне не только допустим, это является нормальным, поскольку граница по факту будет перекрыта. І любое появление вооружених людей, які не ідентифіціруються як кабатанти з э, правительства, повинні підтримати нейтрализации, или уничтожению. Зрозумію. Будь ласка, запитання. Е, йду е, поки я йду, ще тоді від мене одне. Е, президент, президент України е, отрибу... ну, вибраний президент, обраний президент України буде е, складати присягу за кілька днів і очевидно перебере на себе ці всі повноваження, які сьогодні виконував пан Тручинов. Чи побачаєте ви якісь радикальні зміни в після інаугурації в форматі і способі проведення антитерористичної операції, е і що може зміниться, якщо зміниться? Е в тому, що в время предвиборної кампанії ми слухали від господина Порошенка заявиння о тому, що там можна вжаті сроки провести антитерористийську операцію. Он, к сожалению, не раскрыл этот тезис. На данный момент трудно судить, о чем он говорил, поскольку мы не видим продолжения темы. Мы надеемся, тут можно надеяться только на то, что после инаугурации, когда он уже будет полномочным легальным президентом Украины, мы увидим уже какие-то конкретные шаги. Но вот только уже хотя бы после первых этих шагов можно будет судить об их эффективности или неэффективности и делать какие-то выводы. Йорвен Гончарук, канал Україна. Сьогодні Верховна Рада надала силам антитерористичної операції повноваження знищувати воєнізовані угруповування. Скажіть, будь ласка, чи невже вони не могли робити цього раніше, і чи допоможе цей закон якось у проведенні антитерористичної операції? Ну, тут два я би моменти відмітив. Во-первых, те, що ми зараз бачимо, дуже багато починаючи від того жінки граніс, о чому тільки що говорив. и относительно там, форм и способов проведения антитеррористической операции, это все необходимо было делать, ну и, по крайней мере, напрашивался такой вывод, как минимум в марте. То, что делается это с опозданием практически в три месяца, у меня личное объяснения нет этому. Сейчас делаются вполне конкретные и правильные шаги, но они делаются с огромным запозданием. Я, допустим, уверен, что если многие из этих решений, которые принимаются сейчас, были приняты хотя бы в конце марта, начале апреля, мы бы намного меньшей кровью смогли бы решить те проблемы, которые сейчас видим на востоке Украины. Это первое. Второе, что касается именно сегодняшнего решения Верховной Рады. Дело в том, что сейчас идет доработка, опять-таки с огромным опозданием, доработка тех провалов законодательства, которые были до этого. Мы никогда не сталкивались с такой угрозой, чтобы проводить подобные операции в целых регионах Украины. Мы всегда в Украине представление на уровне экспертов, на уровне силовиков. Ну, и на уровне политиков, было о том, что если террористы будут действовать, это будет там, группа 10, максимум 20 человек, которые захватят какой-нибудь самолет или какое-нибудь здание. Соответственно, все законодательство антитеррористическое, которое у нас на сегодня существует, ну до последнего момента существовало, оно как раз было подогнано именно под выполнение этих задач. К сожалению, мы столкнулись с совершенно другой, намного более масштабной угрозой, которые оказались полностью не готовы, в том числе в законодательном плане. И сейчас вот эти подобные решения, это просто затыкание уже дыр, хотя вроде в экстренном режиме, но с огромным запозданием, тем не менее, которые, в общем-то, существуют. Дякую. Еще запитание сезон новости Донбасса. А вот э, все говорят о Донбассе и непосредственно. А какая ситуация на границе с Россией, в других там, в Сумской области, в Черниговской, есть ли там какие-то прорывы? Ну вот одна из странностей, которые опять-таки не могут объяснить местные власти и госпогранслужба, что Луганская область наибольшая угроза прорывов. Но это единственная область на востоке, которая не имеет сплошных рвов противотанковых, которые вырыты вдоль границы. Почему этого не делается? У нас есть варианты ответа, но они могут прозвучать слишком резонансно, у нас на данный момент нет доказательств. Выпирается ну, в общем-то, ответ в коррупционные действия. Сумская область, Харьковская и так далее, у них давно уже все отрыто, и там, в общем-то, на данный момент особых угроз не существует угрозы именно на северо-востоке Украины существовали на тот момент, когда там дислоцировались серьезные группировки российских войск, когда там формировались батальоны тактические группы россиян. На данный момент эти группы, ну там остались какие-то войска, но мы не видим комплекта войск, который сейчас был бы готов для военного вторжения в Украину. Поэтому угрозы на том направлении, ну она существует, но она достаточно незначительна. Ну это одна из мер. На самом деле закопать там ров это сколько сейчас работы для 300 нормальных здоровых мужиков, блин, которые рвутся воевать. Непонятно, почему там постоянно а там вообще не проходит. Ну это вопрос, я думаю, как раз госпоже Пан Юрий Луценко сегодня в себе в Фейсбуке написал про те, ну такие достаточно пост с приводу того, как прикордонники Зрадили інтереси України, відступили, віддали і знову, і знову і знову. Чи маєте ви якусь інформацію, як виглядає ситуація з оцим, передислокацією прикордонного цього підрозділу, і що взагалі насправді відбувається з цією війною автономною війною прикордонної служби проти терористів? Ну я говорив уже якраз об цьому в початку своєї виступлення. И там уже речь не только о Луганском погранотряде, но и о Свердловске, где тоже остались пограничники. Вчера я получил официальный, официальный ответ, что это осуществляется передислокация для усиления границы. Одновременно сегодня утром мы уточнили наши данные по границе, мы увидели, что реального усиления мы не, не видим. Ну, то есть, по моему убеждению, руководство Госпогранслужбы ведет какую-то сложную игру, и мы ее не до конца понимаем во- первых что является ненормальным это то что да действительно силы то не отреагировали на обстрелы луганского погранотряда и я уверен если бы пошла своевременная реакция не в плане авиации только авиационной поддержки а в плане наземных сил каких-то подразделений на бронетехнике например достаточно сложно ликвидировать снайперов которые засели в жилых домах но тем не менее хотя бы изображение каких-то действий я думаю сделали бы уже ну, невозможным последующий захват подразделения национальной гвардии в том же Луганске. То есть, если бы отреагировали на пограничников, гвардейцы бы остались на своем месте, и все было бы нормально. Ну, это мое личное мнение. В этой ситуации мы увидели практически обвинение со стороны пограничников в сторону силы ТО о том, что они не реагируют на запросы, присылают только авиацию. И силы то рассказывают о том, что в это время на Донбассе в Донецкой области проводят активные действия. И у них просто нет ресурсов для того, чтобы вот так распылять средства. Но я считаю, что это вообще неправильный подход в корне. Но не может силовики одни у нас заниматься своими проблемами, потом по-своему как-то противостоять этим террористам. Силы АТО в своем формате и так далее. То есть как раз вопрос объединения усилий сейчас наиболее важен. То есть только консолидировав все ресурсы силовиков, можно отвечать на общий вызов. Тем более мы знаем, что эти ресурсы ограничены. А вместо этого мы видим какое-то выяснение непонятное отношение. И самое трагичное в этой истории то, что это выяснение сопровождается тем, что наши ребята проливают кровь. Разумело. Чьи еще запитания, коллеги? Пожалуйста. Василь Короткий, Украинформ. Зараз Россия активно нагнетает историю навколо гуманитарной ситуации на сходе Украины. Вчора ж ті ж повідомлення про тисячі біженців знову. Як вважаєте, чи пов'язано це зокрема з провалом проекту резолюції в Радбезі по створенню гуманітарних коридорів? Що Росія далі робити на цьому напрямку, Чи слід очікувати якісь провокації? Точно. На сам Росія это не в перший раз за останні три місяці. на Востоке идет, происходит, имеет место какая-то гуманитарная катастрофа. О беженцах, мы помним, еще в марте они сообщали о том, что там тысячи людей бегут с Востока Украины в Россию. Потом это все оказывалось, мягко говоря, неправдой и так далее. Сейчас я тоже склонен абсолютно к тому мнению, что нынешние вот эти изображения непонятно с чего, ну, то есть это фейк однозначно. Мы не, ну, никто не фиксирует, чтобы сотни беженцев пересекали границу и бежали в Ростовскую область. А там они чрезвычайную ситуацию этого объявляют. Но покажите эти толпы, только, пожалуйста, не лагеря беженцев где-то в других местах какой-нибудь Сирии, а покажите реально, что существует в Ростовской области. Мы этого не видим. И я думаю, конечно, Россия здесь пытается уже в очередной раз воздействовать на международное сообщество, преподав ту картинку, которая нужна ей. К глубокому сожалению, в общем-то... Проблема не только в том, что россияне в это верят. Проблема в том, что и многие европейцы в это верят. И мы видим, что те ресурсы информационные, которые контролируются в той или иной мере Россией в Европе, они сейчас задействованы на 100%. Многие европейские масс-медиа подхватывают эту дезинформацию, которую дает российская пропаганда, и распространяют ее уже на европейских пространствах. Вот это самое небезопасное. питание а, а насколько вообще целесообразно держать во враждебном городе там в национальной гвардии которая окружена получается полностью не проще ли ее вывести как-то организовано ну, я не совсем понимаю смысл выражения враждебный город смотрите давайте давайте оперировать языком цифр допустим если на всем Донбассе действует, по оценкам наших спецслужб, порядка 10 тысяч террористов, да, симпатизирует им до 10% населения. Но я не думаю, это скорее для террористов, когда эта местность враждебная, чем для Национальной гвардии. Я думаю, проблема в том, что как раз, ну, кстати, я забыл вначале сказать, что положительный момент вот в плане вот этих штурмов силовиков, в городах Донецкой и Луганской области. То, что вчера было принято решение о резком усилении охраны воинских частей и будут задействоваться серьезные ресурсы, то есть для того, чтобы изначально, как только готовятся эти штурмы и начинаются, срывать их попытки, потому что сейчас это делается весьма ограниченным, пока ну, нет команды на раздачу оружия всему вооруженному составу, задействование его и так далее. Если охрана будет резко усилена, я думаю, эти случаи будут сведены к нулю. И это правильно. И еще вот я вчера с некоторыми специалистами говорил, и они, как вы вообще видите возможный штурм славянской? Там они говорят, что потери не меньше 10% будут со стороны украинской. Насколько это соответствует действительно в случае штурма города? Но если бы была возможность штурма города бескровная, то я думаю, что этот штурм бы давно уже был. То есть понятно, что наши силовики тоже оценивают те угрозы, которые возникают. У нас нету в принципі, товариша Жукова, там, вперед на Берлін, ціною, кров'ю. Тобто оцінюються, во-первых, потери, які можуть бути серед мирного населення, ну і, відповідно, собствені потери. Чи є якась новіша або правдивіша інформація з приводу обставин вибуху в Луганській обласній державній адміністрації? ОБСЄ висловило припущення про те, що все-таки існує ймовірність того, що це був ракетний удар авіаційний Чего изменилось на сегодня? Я уже задавался вопросом по этому поводу. Когда ОБСЕ сначала утверждала, потом сказала, что все сводится к тому, что это был ракетный удар с воздуха и так далее, меня интересует, какими данными оперирует ОБСЕ. Если ОБСЕ проводила собственное расследование и скрывает результаты его, то возникает вопрос к ОБСЕ, почему он не делает эти доказательства достоянием общественности. Тем более, что это заявление очень резонансное, поскольку идет в разрез с позицией сил антитерроссийской операции. То есть, по сути, ОБСЕ сейчас выступает оппонентом к украинскому правительству. Если же эти заявления ОБСЕ базируются на точке зрения террористов, тогда возникает вопрос, в каком формате ОБСЕ сотрудничает с террористическими организациями в Украине. Ответа ни на первый, ни на второй вопрос ОБСЕ, к сожалению, не дает. У нас есть тоже, собственная информация по поводу произошедшего в Луганской АГА, но мы предлагаем в данной ситуации дождаться результатов расследования. То есть, когда будут нам неопровержимые доказательства даны, какой-либо точки зрения, тогда можно будет делать выводы. Если эти доказательства не будут неопровержимыми, будем задаваться вопросами и спрашивать, почему. Доброе. Еще запитание? Остальное, я думаю. Стіві надзвичайні новини на останній нараді. Заступник міністра МВС Євдокімов розкритикував роботу спецбатальйону Азов. Назвав її там неефективною, Запропонував розпустити. От на вашу думку, хто ефективніше працює? Міліція чи ось добровольці, зокрема в Донецькій області? Ну міліція там, наскільки я знаю, взагалі не працює. Там працює національна гвардія структура в стави МВД, але тим не менше, це не міліціонери. Наскільки ми знаємо, правоохрані от саме органы внутренних дел, которые были расположены на Донбассе, они как раз показали свою крайнюю неэффективность, сплошнее, ну, поголовный фактически саботаж, предательство и так далее. В данных условиях можно критиковать, Я вообще считаю, что это неправильно, когда выносится критика любых сил, которые участвуют в событиях на Востоке, на стороне сил антитеррористической операции. Эта критика не должна выноситься на публику, если она только не касается каких-то моментов, которые там повлекли, допустим, ну, резонансные события, допустим, погибли мирные жители. Понятно, это нужно называть виновных, называть причины и так далее. Когда идет речь просто о какой-то виртуальной неэффективности, но эти вещи нужно решать в служебном порядке, я твердо уверен, потому что это деморализует личный состав однозначно. Когда люди в высокие должности, в высокие погоны начинают обвинять в чем-то простых бойцов, но это действительно очень угнетает, как минимум. По поводу эффективности, я вам скажу, что вообще мы видим, что батальоны территориальной обороны, которые создаются и в составе под крышей МВД, и под крышей Министерства обороны, там достаточно высокий уровень патриотизма, желания действительно и стремления ставить единую Украину, вплоть до самопожертвования, но там возникают проблемы и с оснащением, и с боевой тактикой специальной подготовкой. Вот, вот это действительно проблема. Почему для таких подразделений не выделяются инструктора, допустим, сил спецназа армейского, или в том же МВД тоже есть спецподразделения. почему они не обеспечивают нормальную подготовку? А на самом деле подготовка людей это не означает, означает не только то, что они будут эффективнее действовать, а это однозначно будет. Ну, і то, що будет менше потерь серед них. Вот этот вопрос треба плоскости ставити, а критикувати всегда проще всього. Скажіть, будь ласка, телеканал 112 Україна. От повідомлялося, що під Слов'янськом знищили склад боєприпасів терористів. От що це за зброя, яка саме, і скільки її було? Ну, если вы знаете, там несколько часов шли разрывы, поэтому идентифицировать, сколько там чего было, я думаю, проблематично. Но на самом деле, как только был поражен этот склад, понятно, что в эту зону уже не допускались наши подразделения, но ну, чисто из соображений безопасности. Поэтому, я думаю, какие-то более подробные данные можно будет только дать со временем, когда там поработают специалисты и узнают, что там было, собственно.